Сказка о рыбаке и рыбке. Жил старик со своей старухою прямо у синего моря. Они жили в ветхой землянке ровно 30 лет и 3 года. Старик ловил неводом рыбу, старуха пряла свою пряжу. Раз он в море закинул невод, пришел невод с одной тиной. Он в другой раз закинул невод, пришел невод с травою морскою. В третий раз закинул он невод, пришел невод с одной рыбкою, не с простою рыбкою, с золотою. Как взмолвится золотая рыбка, голосом молвит человечьим: «Отпусти ты, старче, меня в море, дорогой за себя дам откуп, откуплюсь, чем только пожелаешь». Удивился старик, испугался. Он рыбачил 30 лет и 3 года и не слыхивал, чтобы рыба говорила. Отпустил он рыбку золотую и сказал ей ласковое слово: «Бог с тобою, золотая рыбка, твоего мне откупа не надо, ступай себе в синее море, гуляй там себе на просторе». Воротился старик ко старухе, рассказал ей великое чудо. «Я сегодня поймал было рыбку, золотую рыбку, непростую. По-нашему, говорила рыбка, домой в море синее просилась, дорогою ценою откупалась, чем только пожелаю. Не посмел я взять с нее выкуп, так пустил ее в синее море. Старика старуха забранила: «Дурачина ты, простофиля, не умел ты взять выкупа с рыбки, хоть бы взял ты с нее корыто, наша-то совсем раскололась». Вот пошел он к синему морю, видит, море слегка разыгралось. Стал он кликать золотую рыбку, приплыла к нему рыбка и спросила: «Чего тебе надобно, старче?» Ей с поклоном старик отвечает: «Смилуйся, государыня рыбка, разбранила меня моя старуха, не дает старику мне покою. Надобно и новая корыта, наша-то совсем раскололась». Отвечает золотая рыбка: «Не печалься, ступай себе с Богом, будет вам новая корыта». Воротился старик ко старухе, у старухи новая корыта, и еще пуще старуха бранится: «Дурачина ты, простофиля, выпросил дурачина корыта, в корыте много ль корости? Воротись, дурачина ты, к рыбке, поклонись ей, выпроси уж избу». Вот пошел он к синему морю, помутилось и синее море. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка, спросила: «Чего тебе надобно, старче?» Ей старик с поклоном отвечает: «Смилуйся, государыня рыбка, и еще пуще старуха бранится, не дает старику мне покою, избу просит сварливая баба». Отвечает золотая рыбка: «Не печалься, ступай себе с Богом, так и быть, изба вам уж будет». Пошел он ко своей землянке, а землянки нет уж и следа. Перед ним изба за светелкою, с кирпичной беленою трубою, с дубовыми тесовыми вороты. Старуха сидит под окошком, на чем свет сидит, мужа ругает: «Дурачина ты, прямой простофиля, выпросил простофиля избу, воротись, поклонися рыбке, не хочу быть черной крестьянкой, хочу быть столбовою дворянкой». Пошел старик к синему морю, неспокойно синее море. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка, спросила: «Чего тебе надобно, старче?» Ей с поклоном старик отвечает: «Смилуйся, государыня рыбка, пуще прежнего старуха вздурилась, не дает старику мне покою, уж не хочет быть она крестьянкой, хочет быть столбовою дворянкой». Отвечает золотая рыбка: «Не печалься, ступай себе с Богом». Воротился старик ко старухе. Что же он видит? Высокий терем, на крыльце стоит его старуха в дорогой собольей душегрейке, парчевая на маковке кичка. Жемчуги огрузили шею, на руках золотые перстни, на ногах красные сапожки. Перед нею усердные слуги. Она бьет их, за чупру таскает. Говорит старик своей старухе: «Здравствуй, барыня, сударыня, дворянка, чай теперь твоя душенька довольна». На него прикрикнула старуха: «На конюшне служить его послала». Вот неделя-другая проходит, еще пуще старуха вздурилась. Опять к рыбке старика посылает: «Воротись, поклонися рыбке, не хочу быть столбовою дворянкой, а хочу быть вольною царицей». Испугался старик, взмолвился: «Что ты, баба, белены объелась, не ступить, не молвить не умеешь, насмешишь ты целое царство». Осердилась пуща старуха, по щеке ударила мужа: «Как ты смеешь, мужик, спорить со мною, дворянкою столбовою? Ступай к морю, говорят тебе частью, не пойдешь, поведут по неволе». Старичок отправился к морю, почернело синее море. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка, спросила:
чего тебе надобно, старче? Ей с поклоном старик отвечает: смилуйся, государыня рыбка, опять моя старуха бунтует. Уж не хочет быть она дворянкой, хочет быть вольною царицей. Отвечает золотая рыбка: не печалься, ступай себе с Богом. Добро, будет старуха царицей. Старичок к старухе воротился. Что ж, пред ним царские палаты. В палатах видит свою старуху. За столом сидит она царицей. Служат ей бояре да дворяне. Наливают ей заморские вины. Заедает она пряником печатным. Вокруг ее стоит грозная стража. На плечах топорики держит. Как увидел старик, испугался. В ноги он старухе поклонился. Молвил: здравствуй, грозная царица. Ну, теперь твоя душенька довольна. На него старуха не взглянула, лишь с очей прогнать его велела. Подбежали бояре и дворяне, старика за шеи затолкали. А в дверях-то стража подбежала, топорами чуть не изрубила. А народ-то над ним смеялся: по делам тебе, старый невежа, впредь тебе невежа наука, не садися не в свои сани. Вот неделя, другая проходит, еще пуще старуха вздурилась. Царедворцев за мужем посылает. Отыскали старика, привели к ней. Говорит старику старуха: воротись, поклонися рыбке. Не хочу быть вольною царицей, хочу быть владычицей морской, чтобы жить мне в океане море, чтоб служила мне рыбка золотая и была бы у меня на посылках. Старик не осмелился перечить, не сдернул поперек слова молвить. Вот идет он к синему морю, видит на море черная буря. Так и вздулись сердитые волны, так и ходят, так воем и воют. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка, спросила: чего тебе надобно, старче? Ей старик с поклоном отвечает: смилуйся, государыня рыбка, что мне делать с проклятой бабой? Уж не хочет быть она царицей, хочет быть владычицей морской, чтобы жить ей в океане море, чтобы ты сама ей служила и была бы у нее на посылках. Ничего не сказала рыбка, лишь хвостом по воде плеснула и ушла в глубокое море. Долго у моря ждал он ответа, не дождался, к старухе воротился. Глядь, опять перед ним землянка, на пороге сидит его старуха, а перед нею разбитая пара.